была очень тяжелая игра. Первые минуты мы с ними боролись. Первые две четверти очень тяжелыми были. А потом мы с ними играли на равных из-за того, что у нас была не очень хорошая защита. Во второй половине мы пошли, мы наладили защиту в секундной зоне прежде всего. И у нас наладилась игра в нападении из-за того, что мы играли в защите. Yeah. Э, ты защищался против лидера Кривбасбаскета Хачатуряна. Как вы считаете, насколько удалось его закрыть? Не удалось его закрыть, потому что он нам забил... Потому что он нам забил 20 чем-то очков. Не удалось его закрыть. Он 92-го года, он намного старше, очень тяжело было с ним защищаться. Мы старались, как могли, играли. А с своей игрой задоволены? Я с своей игрой не очень доволен, потому что очень много бросков промазал, очень много передач не отдал, которые должен был отдать. А в принципе, наша команда молодец. мы. Победу одержали мы в кривом рога. Первая тоже была кривом рогом в тревом роле. Мы молодцы.